Мой старший ребенок часто подолгу болел. Бывало, что температура поднималась до 39. Вызов врача на дом, антибиотики. Ничего не помогало. Сухой кашель мучительный, не отхаркивается. И состояние здоровья, непонятно какое его, что его ждет, вот это вот меня мучило. И когда мы в очередной раз снова вызвали врача, необходимо было лечь в стационар на антибиотикотерапию. И также параллельно еще у мамы со здоровьем до этого были какие-то проблемы со здоровьем серьезные, и она ухватилась за такую возможность, как восстановление продукции, восстановление здоровья с продукцией Тиньши. Я сама в это не верила, но, однако, воспользовавшись, результат не заставил долго ждать. У меня ребенок очень быстро восстановился, пошел на поправку. Я поняла, что здесь важно взять ответственность за свое здоровье, за здоровье своего ребенка. И вот мы 18 лет уже как не пользуемся совсем лекарственными препаратами. Сын из часто долго болеющего ребенка по 6-7 раз в год, который болел, превратился в сильного здорового мужчину. Он уже окончил военный вуз, и он у меня сейчас офицер. Благодаря опыту старшего ребенка я родила здоровую дочку, и благодаря продукции Тиньши я знаю точно, что есть чудо на земле. Благодаря этому мы просто-напросто не болеем, и мы знаем, что такое здоровье. И я помогу каждому, кто ко мне обратится, потому как здоровье легче профилактировать, вернее, болезнь легче предупредить, чем лечить. Будьте все здоровы, обращайтесь ко мне.